девочку, которую вы преоблачите. Вот она. Я зовут Вероника. Привет. Привет. Сейчас эти три красавицы помогут нам ее э, стать, э, чтобы она немного стала красивей. Первая начнет Кристина. Кристина сделает ей прическу. А пока, э, э, пока Кристина нам, нет, нам, нет, надо... нам Кристина даст советы. Как все правильно сделать? Поднаряд. Под наряд. А так, а давайте сначала мы не Кристину, а выберем Диану. Чтобы она, потому что нужно уже прическу под наряд и под макияж. Давай, Диана, вперед. Я надеюсь, цвет и тон. Если она нет, у ней значит, ей подходит персик Если если ты идешь в кинотеатр, например, там, а туда. с парнем куда? Вероника, которая, какую вы хотели бы, куда вы как в этом образе хотели? Кинотеатр. Хорошо. Так В Кинотеатр, а с парнем. надо видеть такие платья, вот тут такие ролики, тут просто, типа тут рукава, нема. Нету. Юбка должна быть стильна, но она не должна быть сильно долго. Потому что она должна быть сильно А пока Диана э, приоблучает Веронику, э, ну, э, Веронику, то э, Ирма нам расскажет, как поддерживать себя в форме. Чтобы поддерживать себя в форме, нужно э, заниматься утренней гимнастикой, э, бегом. А, Ирма, может ты нам покажешь а, эти упражнения, которые каждое утро ты делаешь? Ладно, я делаю каждое утро такие движения. Вот так, люблю. Сама про Ирму. там еще есть какие -то упражнения. То есть Веронике ты покажешь и мы да. это увидим. Да. Хорошо, и пока и что... Вероника пока что уже э, э, преоблучилась от Вероники и Кристины и Дианы. Пойдем. Вот наша новая Вероника. Вау. Так, а теперь Ирма тебе покажет не, упражнение, которое она делает каждое утро. Чтобы вы... А ты за не повторяй. Ну, и и... ну что ж, Вероника, делаем справа. Раз, два, три, четыре. Раз, два. Три. Обязательно загинать. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Какое дальше будет упражнение? Разонять шею.